Благодаря песне «Осенью с наукой» знакомишься с двумя сказочными героинями. И одна из них, как подсказывает имя песни, это «Осень ясноокая». И благодаря песне мы оказываемся в этом прекрасном времени года. И слушая песню, хочется с таким вниманием и чуткостью отнестись ко всем подаркам осени. Это необыкновенная песня-сказка, полная благодарности, восхищения и любви, в которой сказочник рассказывает о двух красавицах. И перед нами предстает удивительный музыкальный спектакль, где добрый сказочник проникновенно воспевает вдохновенную осеннюю пору, представляя сказочных героинь осень ясноокую и свою ненаглядную, восхищенно подмечая, как она созвучна осени по своим вдохновенным делам, поступкам, по желанию украшать мир и радовать. Их единое стремление сделать мир счастливее и радостнее очень вдохновляет. Песня наполняет нежными, искренними, радостными чувствами. И постепенно, когда мы встречаемся с песней и знакомимся с образами героини сказки, рождается счастье. Счастье бескорыстной заботы. И постепенно, событие за событием, в сказке открывается ее мудрость. Открываются ключики создания настоящей красоты в душе, красоты вокруг. Дарится алгоритм воплощения мечты. Стать счастливее. И о том, чтобы мир стал счастливее, дружнее, радостнее. И рождается ощущение праздника, праздника жизни.